теперь вот такого вот миньона. Это миньон из второй части. Опа. Он называется сейчас Бросай камень. Посмотрю. Задумал камень. И пили. Вот такой вот миньон. Вот такой. Он такой вот палочки прозрачные. Как начинает это, знаете, что? Вклеить пистолет. Этот клей. Ноги поворачиваются. Руки что можно дать. Сколько сделать как флега. Ну, странно. Он как-то дойдет к этим куклам. Помните, я вам показывал в Сочи коробочки, и там был опа. Опа можно увидеть. Такой толстый и вот этот какие-то на макушке волосы. А, вот, у него еще вот, смотрите, ребята, поднимается глаза. Ну вот он, вот такой вот миньон. Вот кнопка. Можно и так вот делать. Вот все, всем пока, ребят, подписывайтесь, это мы, миньона.